Здравствуйте, уважаемые педагоги! Я педагог дополнительного образования ЦРТДЮ Костерич Екатерина Анатольевна. Я увлекаюсь глиттерным фоамираном. Из него получаются вот такие вот замечательные новогодние игрушки. И сегодня я вам хочу предоставить мастер-класс одну из таких игрушек. Например, вот такую. Итак, приступим. Для этого нам с вами понадобится по 12 штучек вот таких вот полосок, 8 сантиметров на 0,5 миллиметров, 2 круга 2,5 на 2,5, квадрат 5 на 5, полоска 5 сантиметров на 1 сантиметр. Продолжим дальше. Берем полосочку, намазываем один край клеем, на нее сверху прикладываем вторую, накручиваем, приклеиваем вторую сторону. Вот такая заготовочка у нас получилась. Для этого их нужно нам 12 штучек. Берем наш кругляшочек. Капелька клея. И приклеиваем. И так по всему кругу. Вот так вот у нас получается. Теперь берем наш квадрат, промазываем и скручиваем в трубочку. Берем трубочку, приклеиваем ее посередине. Берем еще один наш кругляшочек, намазываем также посередине и приклеиваем на нашу трубочку. Теперь каждую нашу заготовочку мы приклеиваем по очереди вокруг нашего круга. Вот такой вот шар у нас с вами получается. Теперь берем нашу полоску 5 сантиметров на 1 сантиметр. Приклеиваем к нему вязочку. И скручиваем. Периодически проклеиваем. Такая вязочка у нас с вами получается. Намазываем ее клеем. И приклеиваем посередине. Вот
наша игрушка готова. Спасибо большое вам за внимание.